Данияр Джанджигитов – один из талантливых актеров кыргызского театра. Уже 16 лет живет в ветхом доме, построенном в 1937 году. Если быть точным, он со своей семьей живет на складе площадью 14 квадратных метров, который является старой штаб-квартирой Государственного комитета национальной безопасности. На сцене он успешно исполнил роли ханов в индийских былинах, главных героев произведения Айтматова, завоевав любовь поклонников театра и критиков. Однако, по его словам, со стороны государства нет никакой поддержки. Если нам решат социальные вопросы на государственном уровне, то работники культуры будут работать. На протяжении 30 лет вопрос с жильем, заработной платой остается большой проблемой для работников культуры. Это не моя личная проблема, это проблема подрастающего поколения тоже. Теперь деятелям культуры, таким как Данияр, будет выдаваться бесплатное жилье. Министерство культуры и одна из строительных компаний страны подписали договор о предоставлении бесплатных квартир. Его подписали министр культуры, информации и туризма Нурджигит Хадырбеков и генеральный директор одного из строительных компаний. Согласно договору, за 3 года на каждом строящемся объекте компания бесплатно предоставит по одной однокомнатной квартире. В пункте соглашения есть отбор критериев, процедуры, как вообще будет отбираться. Приоритет будет рассматриваться в том, что работник должен работать в этой сфере более 5 лет в одном и том же месте. Также многодетные мамы, которые воспитывают детей своих инвалидности. И кроме этого возраст должен от 30 до 65 лет. Бывали и такие случаи, когда государству не было дела до деятелей культуры, поддерживали бизнесмены. Отметим, что актеру Чороду Банаеву, посвятившему свою жизнь искусству, квартиру подарила одна из строительных компаний. Однако этого недостаточно, учитывая, что всего работников культуры около 20 тысяч. Поэтому было бы хорошо, если бы такое явление стало традицией среди предпринимателей, считает Чороду Банаев. Я живу недалеко отсюда. Для деятелей культуры самая насущная проблема – это жилье и мизерная заработная плата. Вот уже сколько лет со стороны государства нет никакой поддержки. Такое ощущение, что о нас государство забыло вовсе. Напомним, что в Кыргызстане работает около 20 тысяч работников культуры. Почти 80% из них имеют проблемы с жильем. Многие живут на съемных квартирах, особенно в столице. Заработок тоже невысокий, порядка 5-10 тысяч сомов. Азамат Кенжешев, Тынчтык Кульбаев, Нью ТВ.